Нам не было даже 5 копеек ставить сыроедом, понимаете, да? Вот так. Спрашивайте, что было э -э еще вопросы. Глеб, рацион. Вот у тебя две тренировки в день, да, 14 недель. Рацион. Орехи, ну, не, у меня буряк, морковка. Для, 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 для это я воскресенье отдыхаю. Ну, какое-то питание, я так понимаю. Ну смотрите, ну, вот, вот там Смотрите, там вот, вот э -э очень такой интересный вопрос, потому что в интернете мне его раз в пять в день задают. <свят> И э, сначала я старался сам искать и сам долбил таких же людей. Есть такой Николай Мартынов, знаешь? Да, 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 да. Потом как-то вот мне попался, вот, первый, наверное, группу сделал. Да, да, да. Ну, как Фигурь, да. да, да, да. Я, я вот его, как меня сейчас задают эти вопросы, так я ему задал. Что ты кушаешь? Что ты кушаешь? Что ты кушаешь? бы, когда есть сомнения, да, ты еще не владеешь информацию, то вопросы ты должен задавать людям. И сейчас вот, если говорить о конечной цели, вот э, нету определенного опять же, шаблона, как-то все так как-то как получится или как... как, как э, конечно, я вот, например, когда... Э, у меня просто в слове спорта, что мне можно, например, где-то э, данными техничес, техническими способностями перекрыть свою силовую подготовку, выносливостью, перекрыть какие-то там психологические... То есть это можно за, совмещать. И за счет этого у меня, ну, как у бодибилдера, у них все построено, например, на питание. То есть нагрузка, отдых и э, наполнение веществами, которые заполнят э, нужное пространство. Да? Э, мне, слава богу, это я не занимаюсь, но в определенный момент я себе ставлю теперь задачу, вот, чтобы вот накачать мышцы. Да? Я тогда беру продукты, которые я уже испробовал. Например, качаться. Это надо, жиросодержащие продукты в виде авокадо, семечек. Плюс в авокаде, в семечках есть достаточное количество белка, того как растительного белка. В них есть, например, если брать арахис, в нем есть количество. То есть можно, можно на теории сбалансированного питания, питания питаться на середине. То есть если есть такая цель, можно и ставить. Например, арахис содержит аргинин это аминокислота, которая, ну, как женщины считают, что это аминокислота, которая отвечает за молодость, да, и за красоту. Так вот, для спортсмена, ну, это очень важно, чтобы вот эти вещества попадали. Но если судить по теории адекватного питания, как говорит Уголев, то достаточно давать организму самому это вырабатывать. Просто вовремя подавать топливо. Можно перебить Да-да. Про орехи был вопрос, разговор. Про орехи, да? Ты орехи ешь, ты на себе ощутил, они тебя тормозят или наоборот? Вот просто вот Бутенко, да, последнее, там, одно из последних видео, где она сказала, что провели исследование, и в орехах там много омега-6 и мало омега-3. И вот омега-6 это спит медведь, у него кровь там заторможена, омега-3 это калибрию, которая там все гоняет. Смотрите, вот на себе, ты вот в вот, спорте это ощутил или нет? Э, э, я такую аналогию провел, что когда я э, стараюсь много орехов систематически там, 100 грамм в день то у меня происходит э, вырабатывается слизь для моего организма это является фактором что этого надо уменьшить количество. если я всегда меньше слизь не вырабатывается значит нужно столько организмов белка то есть вот так то есть э, все полностью э, тут надо понять что надо очиститься надо пройти все этапы сложные там пройти голодание какие-то возможно я голодания не проходил потому что у меня достаточно большого количества времени тренировок да я не мог себе этого позволить и он и так очищается так сильно выводится все ненужное. за счет этого вот спортсмены и до 30 лет люди вообще если взять они еще в форме они еще в нормальном теле они еще здоровы да образом потом это начинает дальше так вот орехи я не знаю это для меня как вот орехи как вот какой-то запретный плод сейчас знаешь Хочется, хочется, но, но понимаю, что много его нельзя кушать. То есть, э, опять же, если брать видовое питание, это фрукторианство, и э, я люблю овощи. То есть, я понимаю, что зелень и овощи это э, то без чего я не смогу. Овощи, вот я правда... летом это сезонные фрукты, э, это сезонные фрукты, и сезонные овощи, зелень особенно. Э, с, я вот хочу все-таки провести эксперимент, э, начать качаться. Вот, ну, то есть, я провожу. Был такой эксперимент, что я на кешью сидел. Говорят, что он обрабатывается, ну все на себе надо пробовать. То есть не слушайте никого, там это правильно, это неправильно, все надо на себе пробовать. И пошла, да, масса, пошла масса. Пошла масса. Пошла да. масса. Пошла э, но ощущения в организме не улучшились. И поэтому и я стал себе наоборот тяжесть, тяжесть чувствовать. Это. Я опять перешел на это. Сейчас у меня есть идея, такая вот просто вот провести видео или как-то вот, ну то есть это фиксировать, это проводить э, сель полностью садится на зелень, фрукты, ну то есть ударять на зелень. Это дико растущие травы, которые имеют в своем, в своем составе там, ну, огромное количество всех микроэлементов нужных для спортсмена. Конечно, ну у нас в Милинске просто такой проблемы нет. Выехал там за 10 километров в поле, вышел и собирал клевер, времени э, клевер. Что-что? Нет, ну, ну как, как можно жалеть время на свой организм. Ну, то есть, а кому еще, кому еще уделять время? Нет, ну, если мы живем в городе да. одно, знаешь, мы, мы можем потратить там три часа. Ну, а да, если я в силе, конечно, это в селе, конечно, то раз лучше там, поэтому. Ну, э, скажем, найти людей, которые этим, этим, могут тебе помочь. То есть, э, все просто, ну, просто давать мысли форму и она уйди. Сейчас, слава богу, это не проблема, потому что у нас в магазин есть. Вообще не траты это отдельная тема. Я за два, что... Да, просто я вот сколько бы водосередине и сколько бы не употреблял. Понятно, что брать какие-то экспортированные или импортированные. Или помидоры наши. Ну, зимой я сразу выбираю помидоры, а есть те продукты не сезонные. Смотрите, есть, э, есть вот назову там три овощи, которые конечно, есть, которые длительного хранения. Это капуста, буряк, морковь. Она хранится долго. Яблоки хранятся долго. Есть такие сорты. Есть даже сейчас, сейчас ну, плюс э, технологичного вот, этого процесса, то что есть такие методики, не в газовых камерах яблоки содержат. А вот в определенной при определенной температуре, при определенном свете яблоки могут уже там год содержаться или полгода. То есть есть уже и, и я, например, не задачился вопрос про нитраты, потому что я думал, что организм даст мне ответ. Если я буду кушать нитраты, и будет какая-то работа, там какие-то какие-то, как пишут, ну то, что нитраты влияют на организм будут какие-то такие процессы, то я тогда буду об этом задумываться. На самом деле зимой у меня вес все время поднимается. я себя зимой чувствую прекрасно, не мерзну, первую зиму мерзну. Употребляю э, фрукты, которые сейчас это бананы, апельсины, мандарины, осенью это хурма в большом количестве. Э, зимой это капуста, буряк, морковь. Э, при том, что капуста вот уже дошли до того, что у меня, у меня вот зимой каждый день капуста каждый день. То есть никто не приедается, нету приедания. Вот просто даже никто не спрашивает. приходит сразу три человека, берут себе по маленькие кусочки и режут. То есть нет такого... Да, молча. То есть, я, я ну, что будет. Да, понял, Буряк. Опять же, бананы. Для меня бананы вот являются вот таким вот основным для спорта, потому что оно насыщает, ну это углеводная пища. Большое количество углеводов содержит, а углеводы, как мы знаем, участвуют в энергетическом процессе, то есть в энергообмене. И вот из-за этого я на бананах присел. Что еще с за У меня такого нет вопроса, знаете, ну как-то легко все происходит. То есть, если э, можно взять... Например, там делать свою квашеную капусту без соли. То есть тут то, такое тоже есть. Говорят, что капу... Ну, то есть можно. Да, ферментированная капуста. Она, кстати, очень, очень вкусная. очень вкусно. Вот я вот этой зимой сорвался раз и скушал соленую капусту, сделанную бабушкой. Ну, соль морская, тоже там то есть, пришли. То есть мы отбор проходили. И, но, э тяжесть есть, все, это для меня показатель, что вот перед тренировкой съел, и на тренировке было тяжело, и жажда мучает, все, значит, надо это как-то убирать. И попробовал ферментированную, вот это холодную. То есть, когда капусту берешь, просто ложишь в воду, потом забираешь эту капусту там на день, потом вот та вода, в капусте очень много содержится минеральных солей, и за счет этого вода становится, она как вытяжка из капусты, то есть она становится соленой. И уже в эту соленую воду ложите скажем, опять решите свежую капусту, ложите в эту водичку, уже ферментированную. Нет, в ту, которая была так капуста, то есть повторно. и она поэтому... порубленная, или... Нет. порубленная, порубленная, да. И получается, что уже получается соленая капуста. Но она теми солями наполнена, которые ну, не, не, не белая, то есть это не та соль, не поваренная соль, понимаете, да, это та, что нужно организму. То есть организму нужно все, вот о чем говорят, но в той форме, которой нам пишут книжки и э, говорят по телевизору, я на своем опыте могу ответственно заявить, не нужно на себе. Вот, то есть у каждого может это по-другому, как, как то э, это все равно в психологии зависит. Вот это сложнее заходит. Мне это заходит просто вот эта идея, что э, организму нужно немного, ему просто надо не мешать работать. И просто вот нужно попросил в организм, да. Если какое-то действие надо сделать там это. Закинь топливо и сделай как бы да, просто на Плюс зимой э, ну, много фруктов продается. Вот таких вот, то есть, э, про нитраты я даже почему-то вот, не знаю, эту тему не рассматриваю, когда вот говорят о том, что ну как же, а в фрукты, нитраты, ну а мясо, а вареная пища, а, а вот это вот... То есть если, понимаете, тут увеличивается э, порог иммунитета, прочность организма даже если попадает какой-то э, яд, нитрат или там все возможно, он... Ты можешь не ощущать это. Да, то есть организм реагирует. Или наоборот, если какой-то сильный яд, сильно яд. Я вот недавно попал на статью, что сыроеды с годами, и вот люди, которые стремятся к вегетарианскому э, образу становятся чувствительными к, к ну, ядам, яд. То есть э, обычный человек, он кушает, оно все э, за счет того, что желудок и, и желудочно-кишечный тракт в, определенном, там есть э, процессы неестественные, не то есть слизь, э, неправильные микрофлоры, какие-то э, какие неправильные там, пищеварительные процессы, то э, яды, они как-то там или остаются, обволакиваются, слизь, и там где-то там ходят по организму, потом проявляются. Или это. А сред реагирует сразу. И тело дает сразу эту реакцию, и он борется. Если тело... Мы все знаем, что... что такое болезнь и вообще, что такое, да? Это реакция организма, это нормальный процесс защитный организма. Это не надо задавлять его лекарствами. Надо просто дать время, чтобы организм сам, если у него достаточно сил, сам над этой темой, над, этой, над этим вопросом проработал. То есть болезнь — это то есть физическое тело, оно является хорошим радаром. И вот если вот нитрат не попадет, мне станет плохо, да, я больше и больше эту помидору покупать не буду. я не уберу от этого нитрата, я уверен. Вы поняли, да? То есть вот так вот, как-то свободнее я стал относиться. Про нитраты у нас есть видео, Себастьянович рассказывал, что те, кто еще употребляют животные продукты животного происхождения, на них нитраты влияют гораздо быстрее, потому что при распадении... Ну, нитраты, они нам не, не страшны организм. Нам, э, нам страшны нитриты. То есть, это яд, который отравляет нас. И нитрит появляется, при, когда он содействует с азотом. Э, и как раз азот мы получаем с продукта животного происхождения. То есть вегетарианцу очень тяжело отравиться из, особенно сыроеду, э, нитрат вот, Вы можете посмотреть, у нас на канале на Ютубе есть. Вот это очень интересная информация я буду знать. Но я примерно так и предполагал, что есть какая-то такая вещь, которая ну, э, опровержит то, что не трата. Ну вот потому что вот сколько у меня у меня вот 4 человека дома, ну, даже зимой употребляем там, пищу с магазина, ну, все себя прекрасно чувствуют.